Всем привет! Вчера меня в комментариях попросили сделать разбор боя в песне «Стук» группы Кино. Как же я его играю? Этот бой называется голуб. Тут участвует только расслабленная кисть. Вот эта часть руки не участвует, а если участвует, то самую малость. Тут возьму я аккорд Е и просто удары вверх-вниз. Во вступлении я чередую этот бой с ударом по басовым струнам и с ударом по нижним струнам. Что у нас получается? Надеюсь, я вам помог.